Тури, а у челябинской женщины, вашего вот этого карибско-колумбийского блогера, сегодня день рождения, и я маленький букетик Доне сделала. Папа мне... Ай, Доня, ну блин, ну не ломай их, надо же аккуратно, нюхай просто. Донь, не ешь ее, вдруг она ядовитая. И вот такой у меня сегодня букетик, первый. Красиво. Донь, ты рада? Да, девочка моя тоже с букетиком маленьким от папы. Ну все, Доня, вдруг она ядовитая. Все поломала. Дурная голова.